Витай, за вашу зависть не очень, аж захотелось закурить эту сигарету, а вот теперь таки приходится и так сделать. И, и просто с видом на Лиссабон немножко чилим. Так тоже можно. Ну, это после шопина, чтобы вы понимали. Хотя мы ничего не купили, но это не проблема. Мы вы... считаем, понимаем, принимаем да, и действуем дальше. Вы же не комментировали, я ничего не куплял, то, что вы не хотите комментировать. А зато лишь вам нашлёг был. То ви що зроблять, хлопці, дівчата, чого, буду ось гонишави, у нього ту кнопочку не жант, не кає, шо є. Я просто вам кажу, що чесно, ріти ми раніше не совпадає, тепер теперки все за Я раніше просто не читав, а тепертки буде може. І зато вам кажу, що чве не привіт. Вен то реєструватися, ми впадали писать букви та я всякий інтелект, а ч Давайте начинайте бога. і все буде нормально, і все різко піде і у нас з вами все буде гаразд Зато лиш я вам просто лишь одне питаю, ви на того дні, давай шо есть, right. джаз. Да, да. Я, Лирика. Я сейчас, блядь, я сейчас растяну, блядь, ширинку. Я не умею джаз читать. Ты умеешь джаз читать? А попробуем. Э... <laughs> я уже джаз начинать умею. Або на, на сапилке. Может, сапилку номер дождь? Треш? Не, Уроки меняют этот номер два. Первый и... Третий? ...со за португезем. А тут весело есть... в языках. Да, Шой. Я не знаю, откуда эта басуха берется. Она портит весь э, гранж, весь джангл, весь вообще. Как так? За шо мне, блядь, старому актеру, блядь. Что все, блядь, в пенерском лагере, блядь, начинал. Блядь. В лагере. такая зэковская тема Это про лагеря Помните, в Рашке, в Союзе были лагеря Именно что пионерские туда ссылали детей Типа на отдых, но это неправда Вам этого не рассказывали А я вам сейчас расскажу, хотите еще и стрим Но вы не подписаны, поэтому переходим Меняем тему. Хто Винуватів в Україні. Привіте на Остановку ремалів, ви знаєте, хто там блядь, був Ну, Так мінімум лявом, в вказує. Зато але ж, тому що олій навіть не приїхав. Всі там попадали і бувало таке. Турбесиво проїхав по світу, Але тут у нас прямо на той Рималі, потеряли всі і вхопив той рук. и вышел из а мне звонят чувачева Даже мы богаты у нас есть пятнадцатый айфон а мы такие, класс сейчас продадим я говорю, да, максимум 30 евро индусам отдать он говорит, сейчас два, сейчас поздняя ночь Подождем до утра, там будет видно, будет реальная цена. А на утро позвонил чувак и сказал, пожалуйста, доставьте этот телефон э, в отделение полиции в Лиссабон, потому что вы пацаны, короче, реально неправы. Вам подарочка будет от чувака, который обратился, он вам смс-ку пришлет, но мы-то этого не знали, думали, хоть 20 евро, а хрен вам сраку заднем. Короче, мы отвезли, Дэнчик отвез эту тему, вообще в полицию все сдали. Олег не пострадал вообще в этом видосе ни один Олег не пострадал. Ну, как морально. Mm -hmm. Ну, это уже я выдыхаюсь. Знаешь, как надо пить. будет грязный бит. Не надо читать на одном дыхании просто. Надо вдыхнуть перед началом. Орк. Ты не дивился это фильм? Какой? Про орков. Ну, разные Варкрафт, там разные. Не-не-не, последний. не Коротше, скажи, to... той чувак, що і на понітян сідав, ми ну, чирний оцей, блять. No, да, Якийсь там ще дядько, він коротше орк. Они два напарника oh, oh. поліцейські в альтернативному Лос-Анджелесі. А там ельфи, всяка охуйняють. Вот Крутится, крутится, замеется. Посмотри, я только вчера смотрел, блядь. Ну да, как взятый, подавляет. Чувствую, что ты по комментатору. Яркий, яркий, яркий. Это фильм, или сериал? Я тебе ссылку купил. Фильм? Фильм. Сколько идет? Ну, блядь, полтора, может, почти два. Да, Вилсмит играли, а? Вилсмит, да. Называется Я Яскравик. Я дивлюсь, УАФликс, знаешь такие сайты? Да. УАФликс. Не слышал. Ну, как Фликсбукс, только нашими буквами. О, Фликс, так и называется. Ну-ка, даже снимать пора. Что? Это снимает, что, панорама была, я не понял? По-моему, это да, было что? А по... Нет, это и как с что вы при... приключаете. При пауза.